Slava Bogu, Slava Bogu, Slava Bogu. Hallelujah. Добрый день, добрый день, добрый день. Рад снова вместе с вами быть сегодня для того, чтобы просто пройти по Слову Божьему, поделиться с вами некоторые откровения, которые есть в моем сердце. И как Библия говорит, где двое или трое собраны, во имя мое я посреди них. Поэтому я жду, как только есть первый, который подключается, сразу я начинаю. Но я хочу просто напомнить, что это ваш брат Приск из Монреаля. И эти передачи, как я назвал, это помощь из святилища. Что означает, это помощь для тебя, это помощь для меня прямо сейчас, когда ты слушаешь это слово. И сегодня я буду говорить на такую очень интересную тему, и я сразу оговариваюсь в том, что суть этой темы не показать, как человек должен быть один в своем служении, или же как нужно все делать самому, суть не в этом. Но я сегодня хочу поговорить очень такую тонкую тему. Я убежден, что мы будем благословены. Я убежден, что каждый из нас что-то получит для себя. И я буду говорить, основываясь на Евангелие от Иоанна 4 главу. Это история Иисуса и женщина из Самарии. Просто будь готов, открой свое сердце. И это слово по большей части будет обращаться именно к тем, которые, так скажем, служат, которые ответственны, которые, возможно, являются пастырами, лидерами, которые, возможно, являются бизнесменами. То есть вы имеете какое-то дело, и вы несете, так скажем, ответственность за это, за видение. То есть вы именно человек, который обладает видением какой-то организации, или же, чтобы не сказать, что я сравниваю церковь, это не организация, я не в этих дебатах иду. Просто там, где есть люди, там, где есть видение, там, где мы должны что-то делать вместе. В этой истории есть что-то, одну грань, которую я хочу подчеркнуть. И я честно говорю, что это благословит тебя. Но еще раз оговариваюсь, что цель моя не показать какой-то человек супермен. Нет. Цель моя показать грань, которую нужно иметь, которую нужно учитывать, когда ты служишь, когда ты являешься руководителем, когда ты являешься носителем видения. Аллилуйя! Так что благословляю вас, благословляю ваши дома, ваши семьи, ваши поместные церкви. Пусть Бог благословит нас, и пусть благодать Божья учит нас сегодня. Итак, читаю это Евангелие от Иоанна 4 главу. И я читаю с 5 стиха. Итак, Иисус приходит в город Самарийский, называемый Сихар, близ участка земли, данного Яковом, сыну своему Иосифу. Там был колодец Яковлев. Иисус, утрудившись от пути, сел у колодца, было около 6 часа. Приходит женщина из Самарии почерпнуть воды. Иисус говорит ей: дай мне пить. Ибо ученики его отлучились в город купить пищу. Женщина самарянская говорит ему: как ты, будучи иудеей, просишь пить у меня самарянка? Ибо иудеи с самарянками не сообщаются. Иисус сказал ей в ответ: если бы ты знала дар Божий, и кто говорит тебе, дай мне пить, то ты сама просила бы у него, и он дал бы тебе воду живую. Женщина говорит ему: господин, тебе и почерпнуть нечем, а колодец глубок. Откуда же у тебя вода живая? Женщина: неужели ты больше отца нашего Якова, который дал нам этот колодец, и сам из него пил, и дети его, и скот его? Иисус говорит ей:
в ответ. Всякий, пьющий воду эту возложит опять. А кто будет пить воду, которую я дам ему, тот не будет жаждать век, но вода, которую я дам ему, зелется в нем источником воды, текущей в жизнь вечную. Женщина говорит ему: господин, дай мне этой воды, чтобы мне не приходить, не иметь жажды и не приходить сюда черпать. Потом идет разговор, когда Иисус говорит, что у тебя было 5 мужей и так далее, и так далее. И потом идет речь о поклонении, что отцы наши поклонялись на этой горе, но ты говоришь, что на другой горе, и потом Иисус говорит, приходит время, когда, то есть, это все истинные поклонники будут поклоняться в духе истины, мы проходим все это. И 27 стих. В это время пришли ученики его и удивились, что он, то есть Иисус Христос, разговаривает с женщиной. Однако же ни один не сказал: чего ты требуешь или о чем говоришь с ней. Тогда женщина оставила водонос свой и пошла в город. И говорит людям: пойдите посмотрите человека, который сказал мне все, что я сделал. Не он ли Христос? Между тем ученики просили его, говоря: Рави, ешь. Но он сказал им: у меня есть пища, которую вы не знаете. Поэтому ученики говорили между собой: разве кто ему принес, кто ему есть дал? Иисус говорит им: моя пища есть творить волю пославшего меня и совершить дело его. Не говорите ли вы, что еще 4 месяца и наступит жатва? А я говорю вам: возведите глаза ваши и посмотрите на нивы, как они побелели и поспели к жатве. Аминь. Итак, я довольно много прочитал, но я убежден, что мы будем благословены. Аминь. Так что идем вместе. Аллилуйя. Конечно, в этой истории можно говорить о разных направлениях. В прошлый раз я с вами также делился именно на основании этой истории. Сегодня тоже я делюсь на основании этой истории, но только я беру другое, совсем другое направление. И как я всегда говорю, если ты благословлен через эти маленькие, как сказать, отрывки из Писания, которые я делюсь с вами, этими маленькими откровениями, пожалуйста, не стесняйся, также можешь это делиться, чтобы не ты только был благословлен, но чтобы также и другие были благословены. Это принцип. Ты благословлен, сделай так, чтобы и другие также были благословены. Каким образом? Ты можешь просто прямо делиться на своей странице или же отправлять через мессенджер. То есть поделиться на мессенджере, отправить своим друзьям, чтобы они тоже видели, они тоже были благословены. Аллилуйя. Окей. Возвращаюсь к тому, о чем я говорил. Тут интересная история. Приходит Иисус с учениками своими. И я хочу обратить наше внимание сегодня на один момент. Библия говорит нам, что Иисус начал разговаривать с женщиной. 7 стих. И в 8 написано: ибо ученики его отлучились в город купить пищу. То есть, во время, когда все это происходило, когда Иисус начал говорить с женщиной о воде, когда говорил ей о поклонении, об истинном поклонении, все это время, когда Иисус открывал ей, что у него было 5 мужей, все это время учеников не было. И когда ученики вернулись, они удивляются. Они говорят: стоп, что он делает? О чем он говорит? Но они думают об этом, но не говорят ему. И потом они говорят: ну, мы завернулись, теперь покушай. Он говорит: а извините, я имею другую пищу. То есть Иисус здесь говорит им: моя пища есть творить волю пославшего меня и совершить дело его. Конечно, мы с вами согласимся, что Иисус просто переходит на другую категорию. Иисус здесь показывает о своем видении, о своей миссии, о своей главной миссии. Речь не о том, что Иисус больше не кушал нигде, что моя пища только творит волю Божью, поэтому он больше не кушал пищу физическую. Это нет. Мы потом видим много раз. Даже потом на вечере, то есть Иисус потом еще ел. Но он подчеркивает что-то другое, что есть видение, есть
То, что Бог вложил в тебе, дорогой лидер, дорогой служитель, дорогой пастор, дорогой руководитель, дорогой бизнесмен, я не знаю. Послушай, человек, обладающий видением, прежде всего, тебе и мне, нам нужно знать, что когда ты получил от Бога видение, ты ответственный перед Богом. Ты, конечно, Бог помогает тебе, но именно ты ответственен за это видение прежде всего. Аллилуйя. Ты отвечаешь за это видение. И Иисус говорит, есть у меня другая пища, есть у меня что-то, моя пища это прежде всего, то есть мое желание, моя главная цель, то, ради чего я был призван, это прежде всего творит волю Божью. Но послушайте, люди, которые окружали Христа, люди, которые окружали Иисуса Христа, эти ученики, давайте с вами посмотрим еще 7 и 8 стих, и я вам скажу то, о чем я хочу заострять внимание на главную мысль. Смотрите, 7 стих. Приходит женщина из Самарии почерпнуть воды, и Иисус говорит ей, дай мне пить, ибо ученики его отлучились в город купить пищу. Ибо ученики его отлучились в город купить пищу. Только подумайте, пожалуйста. У Иисуса есть, возьмем, так, как принято, 12 учеников. Подумайте, ученики, 12 человек идут, чтобы купить пищу на 13 человек. То есть Иисус 12 человек, это его ученики. И они приходят в то место, и ученики говорят, ой, нам же пищу надо купить, давайте пойдем купить пищу. 12 идут, они уходят вместе, чтобы купить пищу на 13 человек. Но только подумайте, это же немыслимо. Это же ненормально. Дорогой, послушай, в твоем служении, в том видении, которое у тебя есть, дорогой пастор, дорогой служитель, дорогой бизнесмен, ты должен быть готов. Я не говорю, что это должен произойти с тобой. Я не говорю это, я не пророчествую это. Но ты должен быть готов, что на каком-то этапе твоего служения, твоей жизни, твоей миссии, то, возможно, люди пойдут за хлебом. Люди, возможно, оставят тебе. Каждый пойдут за своим хлебом. Каждый пойдут искать что-то другое. Особенно, когда церковь маленькая еще. Особенно, когда организация еще не настолько больших масштабах, что есть очень много замен. Послушай, тебе придется оставаться и сохранить главную цель, главное видение, которое Бог дал в твоей жизни. И Иисус, в отсутствии учеников, которые пошли за своим хлебом физическим, то есть, когда каждый иногда в церкви, каждый иногда в бизнесе, каждый иногда идет решать свои вопросы. Особенно, когда церковь маленькая, нужны люди, но каждый пастор, извини, я сейчас учусь, извини, я там устроился, я там то. Но ты как носитель видения, ты понимаешь, что если я также пойду тем же путем, но ничего же не останется. И тебе приходится жертвовать многим, оставаться верным того видения, которое Бог дал тебе, пока они пошли покупать пищу. Послушайте, я не говорю о том, что люди не должны пойти учиться, зарабатывать и так далее, и так далее. Я подчеркиваю просто главную мысль, что Иисус оставался верным призванию, верным того видению, которое Бог дал в его сердце, даже когда ученики отсутствовали. Готов ли ты, дорогой, когда ты оставлен, дорогой пастор, дорогой служитель, когда ты один, когда кажется, что вокруг тебя никого нету, как быть? Не теряй видение, не теряй фокус. Иисус остался на том месте, он был один. Пришла женщина, и Иисус говорит, потом, когда ученики спрашивают, как? Давай покушаем. Иисус говорит, нет, я уже поел. Стоп. Кто ему дал пищу? Кто ему принес пищу? Это же мы пошли за пищей. Иисус говорит, нет. Написано здесь. Иисус говорит, моя пища, Иоанна 4:34, моя пища есть творить волю пославшего меня и совершить дело его. То есть, главное для Христа было именно то, ради чего Отец послал его. Я хочу тебя спросить, какое видение Бог положил в твое сердце? Разве это видение зависит от тех, которые окружают тебя? Нет. Прежде всего, поймите меня правильно эту тему. Правильно, чтобы никто не обиделся, что типа, что он говорит как, для пасторов. Нет. Я подчеркиваю важность, как ты и я, нам нужно хранить видение.
Как и нам нужно оставаться верным в служении. Как и нам нужно оставаться верным. Знаете, тебе дали домашнюю группу, ты лидер домашнюю группу. И там человек 8, там 9, 10, я не знаю, сколько людей. В какой-то момент тот устроился на работу. Тот женился, тот, я не знаю, тот сейчас в любви, я не знаю, тот пошел учиться, тот пошел, и в какой-то момент вроде как бы все все как бы ломается. Ты думаешь, боже мой, что творится? Где люди, как? Послушай, будь верным, храни то, что Бог дал тебе. Молись. Даже если один приходит на домашнюю группу, никто не больше не пришел, оставайся там, начни молиться просто за людей. Ты пришел, никто больше не пришел, но ты же есть. Молись, потому что ты ответственный, ты носитель этого видения. Дорогой пастор, люди, тут не приходят, приходишь, и извини, никого нету, будь группа порядка сам, никого нету, послушай, подмети, то есть никто больше не заботится о церкви, ты начни подметать, расставь стулья, займись этими вещами. Потому что Бог прежде всего для исполнения этого видения рассчитывает на тебя. И добрая новость, добрая весть заключается в том, что и те, которые шли купить хлеб, они потом вернулись. Да, так оно бывает. Люди начали со своими делами, иногда все возвращаются, но иногда не все возвращаются. Но в случае Христа мы видим, что все опять вернулись. И они увидели Христа при деле. Будь при деле. Оставайся при деле. Сохрани видение. Сохрани видение. Пусть все, что происходит вокруг тебя, конечно, ты должен быть внимательным, ты должен молиться об этом. Но запомни, видение у тебя, ты носитель видения. Христос здесь учит также урок. Знаете, люди, это нормально, никто не должен никого судить. Но зачастую люди устраивают свою жизнь. В какой-то момент нет, надо своей жизнью заниматься церковью, а надо жизнью заниматься, надо семью кормить, надо то. Это нормально, знаете, каждый как бы, я не сужу никого. Но ты, дорогой руководитель, дорогой бизнесмен, дорогой пастор, я не знаю, знаете, я не ставлю бизнесмен рядом с пастором, что вот, видите, я не говорю, что бизнесмен и пастор. Я просто беру люди, которые руководят, то есть имеется в виду, они являются носителями видения. Это слово я хочу ободрить тебя. Я хочу, чтобы ты знал, что в этом слове есть ободрение для тебя. Даже когда никого нет рядом, продолжай делать. Используй даже малейшую возможность. Пришла не толпа, пришла только одна женщина. Но Иисус готов служить этой женщине, через нее потом он смог послужить все селение ее. Когда она пошла, она потом призвала всех людей. Используй малейшую возможность, каждую возможность, которая тебе дана, для того, чтобы нести видение, которое в твоем сердце есть. Я благословляю тебя, я благословляю твою жизнь, я благословляю твою семью, я благословляю то дело, которое Бог поручил тебе исполнять. Я благословляю вашу поместную церковь, я благословляю то служение, на которое ты поставлен. Будь верным, храни видение, не бойся, Бог на твоей стороне. Его благодать достаточно для того, чтобы ты мог иметь успех. Его благодать достаточно для того, чтобы ты был успешным. Успех не заключается в количестве. Успех, прежде всего, определяется качеством того, что ты делаешь. Делай все с качеством, как Бог. Он делает с качеством, когда он создает человека, весьма хорошо. И знаете, когда есть качество, потом мы видим миллиарды людей есть. Бог не сотворил сразу тысячи. Он сотворил из двоих, потом мы видим столько произошли. Поэтому даже маленькое, оставаться верным в этом. Оставаться верным в этом. Поэтому я благословляю вас. Это был ваш брат Приска из Монреаля.
Isus всё еще на троне. Я прошу вас, пожалуйста, делитесь этой проповедью. Пусть люди будут благословены. Делитесь этой проповедью. Дайте своим пасторам, делитесь им там через мессенджер, через кто не знаю, можете только делитесь. Это чтобы люди больше и больше были благословены. И немножко. Хотелось бы, я вам скажу еще одну фразу. Хорошо, я остановлюсь, просто одна фраза пришла, которую я хочу вам показать. Если я найду ее быстро, я вам покажу. О, Господь Иисус. Ой. Знаете, как важно то, что хочет услышать каждый пастор, каждый руководитель. Особенно, когда тяжелое время. Особенно, когда церковь проходит какой-то кризисный момент. Или же мы живем в тот момент, когда все вокруг нас только происходит. Есть фраза, которую каждый слушатель хочет услышать. Ну ладно, время наше подошло к концу. Я думаю, что эту тему я продолжу. Если я возьмусь опять, я буду развивать, и это будет много времени слишком. Хорошо, но я вас приглашаю в следующий раз, через неделю ровно, я эту тему продолжу, и я убежден, мы будем благословены. К этому времени, пожалуйста, делитесь, пусть Бог вас благословляет. Это был ваш брат Приск из Монреаля. Иисус, все еще на троне, мы вместе. Не забывайте, комментируйте, делитесь, и пусть Бог хранит вас. Благословляй ваши дома, вашу жизнь. Иисус, все еще на троне. Аминь.